Добрый день. Хочу оставить отзыв о работе с Захаром. С Захаром мы взаимодействуем уже несколько лет по самым разным вопросам, например, по бытовым. Захар у нас занимался установкой посудомоечной машины, вешал карнизы, люстры. Также мы обращались по глобальным вопросам, например, по перекраске стен в комнатах. Что хочется отметить, первое, это, конечно же, качество проделанной работы, ценообразование. Не берется за все подряд, а явно говорит, что здесь не обладает глубокими знаниями и направляет к знакомым, проверенным мастерам. В будущем также планируем взаимодействовать с Захаром. Все очень нравится.